Всем привет, сегодня будем делать коттон слайм. А именно тот самый слайм из синтепона. У меня есть гусь, большой гусь. Я из него взяла немножечко синтепона. Ну что ж, давайте делать. Кто не знает рецепт, смотрите это видео. Надо взять какой-нибудь синтепон и намочить его водой немножечко. Вот так вот. Берем любое мыло и добавляем примерно... Давайте 4, так вот добавим. Если что, мыло, оно вот такое, как пенка. Мне кажется, даже лучше будет. И перемешиваем. Офигеть. У меня реально получился коттон слайм. Офигеть. Единственный минус то, что пачкаются руки сильно. Но так прикольно очень. Пока!